В данном случае воздух практически не поступает в топку. Проверим нижние подачи. Да, они у нас полностью перекрыты. Стекло тоже полностью перекрыто. Шибер у нас открыт. Диаметр дымохода печи 150. Диаметр нашего тестового дымохода, к которому мы все отопительные приборы подключаем, 200. Соответственно, избыточная тяга присутствует в дымоходе. Горение максимально медленное. И давайте попробуем перекрыть шибер. Так, еще разочек проверяем. Все перекрыто. Шибер у нас полностью закрыт. Ну, насколько это возможно при диаметре, опять же, шибера 200. И горение продолжается, но очень медленно. Буквально, соответственно, пару минуток назад закинули свежее бревно.